Мне кажется, что у нас очень коррумпированная сейчас эта система конкретно в Черновицкой области. Не знаю, может имеет какое-то влияние наш генеральный директор на них, но эти дела очень быстро закрываются, причем очень странным. Причем... Ну что? Что на данный момент вы говорят? Ну вы, вы вообще? Вот прокуратура что говорит? Прокуратура говорит. Прокуратура говорит. Криминальная справа открыта, чекайте каких-то результатов? Как долго? Все. Первый раз это было полгода, тянулось, это, это, это вот уголовное дело. Результаты? Результат, криминальная справа закрыта у связи с тем, что да, все борги Люди были в шоке, когда увидели это решение суда. Ну, попросила не перебивая. А, а почему люди были в шоке? Не вернули? Конечно, никому не вернули ни копейки, а решение суда по этому, по открытому этому главному делу было, что, оказывается, им все вернули. Там еще такая была интересная приписка э -э -э, заработная плата депонована. Люди были в шоке, опять начали обращаться в прокуратуру, опять начали э -э, писать письма. В итоге э -э, по новелле, криминальную справу, но я так понимаю, что это дело затянется еще на год. Okay. Если сегодня не поможет, ну, как бы до шести до готовы стоять, да? Готовы до шести стоять, и будем еще раз собираться, если надо, потому что надо что-то делать, я так понимаю, что эту информацию просто не выпускать за пределы Черновицкой области. Мы уже обращались к кому хотите. И в Черновицкой области, и в Киеве, и к генеральному прокурору обращались, и есть ответ от генерального прокурора, но при этом никто не реагирует ни на какие запросы. Получается, у нас что? Что по стране, если по статистике взять то Черновецкая область вообще не имеет долгов э, по заработной плате, в принципе. А тут только по одному заводу 10 миллионов. Постойте, еще сейчас немножко с нами. Все, не растерялись, но нормально.